Отлично. За восходящую звезду. Офигенно вкусно получилось. Ой, блин. Ребят, погнали в лагерь. Отлично. Клюнул на макароны. И вот макарошечки. Давай! Ух ты! English breakfast, yes, sir. Ароматная? Ой, вообще жир. Игра на гитаре. Высший класс. Ух ты, сразу. Есть. Да, покажи. Овации нам не надо. Пожил свое. Вот и лещ подошел. Красивая поклевочка. О, смотри. Хлык, она тык. Чешем во вчерашние места. Деле высокой кухни, да, коса? Но закон жанра обычно такой. Вкусу вкусный и по сути вкусный. Всем салют. Мы с Костяном, Батей и Васей, который будет нас развлекать шутками, находимся на реке Даугава с лодкой. В лагере, в который с таким количеством вещей только на лодке и можно приплыть, потому что там лес и кусты, дебри, короче. Вот как выглядит наш лагерь. Такая вот палатища. 2 на 4 метра, можно сказать, железнодорожный вагон. Раскладная, берег. Пока что у нас тут бардачок, потом мы тут все разложимся. Костян уже режет бутики. Так зеленый он есть. Че, зачем? Да, зеленым лучком. Вот у нее навес, боковая стенка открыта, чтобы если дождь пойдет. Здесь у нас прихожая, 2 на 2 метра, шмутки от дождя спрятаны. Здесь у нас находится комната спальная. Василий уже готовит берлогу. Господи, ну наконец-то сбылась мечта идиота. Наконец-то услышано на небо мои молитвы. Смотрите, что изготовил мне один высокопоставленный сотрудник, правда бывший, муниципальной полиции. Бывших сотрудников не бывает. Ему благодарность с занесением в личное дело. Ну, Костян, еще удобненько. Да. Я еще, конечно, не пробовал, но я думаю, что почему же будет неудобненько. Смотри. Тяжеленькая, устойчивая, под казан. Ну и решеточка шашлычков. Гриль? Да. Шо? Да. В принципе, фотографироваться тоже можно. Ну да. Костян в клетке. Ну, шикардос. Можно топориком, Костян, подбивать, там ножки да, заточенные. Да, конечно. Класс. Туда Скрытая реклама. Я здесь Тетралия буду. 129,99, спеццена. Ссылка в описании. Да. Я Скрытая реклама. почему раньше злой был? Потому что у меня такой штуковины не было. Ну, Костян, посмотрим теперь, как она будет функционировать. Да. Вот примерь. Входит Решетку сделали четко под этот казан. Видишь? Ровно столько, сколько надо. и выходит. Замечательно выходит. О, Теперь ты можешь делать уху и жарить рыбу одновременно. да. А еще и чайник пристрою где-нибудь посередине. Ну да. 129,99. Тетралия, ссылка в описании. Ссылка в описании. Костян, смотри, она сделана из цельного куска 10-миллиметровой стали, огнеупорной стали. Ага. И здесь нет никакой сварки вообще, все цельно вырезанное. Ножки по резьбочке ты только что сам вкрутил. Хорошо вкрутились? Да, Удобно? элементарно. А, и сковородку поставь, вместится все. Вот тебе сковородка, вот тебе чайник. Вот тут сюда еще можно, ну, просто кусок мяса. Пытать людей. Просто кусок мяса положить. Мордой. Да. Сейчас у нас небольшой перекус. Расстелил, Вась? Расстелил, Вась. Сейчас перекус и будем ставить резинки. А это что такое? Это мы уже показывали. 129,99 тетралия. Лук сладкий, очень вкусный. Редиска Полусладкого белого не было? Полусладкое белое. Тут, в принципе, километра 3.
Блин, какой же я голодный, Костян. Ты голодный? М. Тебе мало вот этого? Надо что-то посерьезнее? Слушай, ну как тебе вот идея с этой палаткой? Прекрасно. В этом месте лучше не придумаешь, да? Да? Шикарно. Мне И нравится. дома, спальня, и навес. Шатром видишь, что шатер занимал место вот аж до этого креслана. А если бы он умел еще и здесь стенку такую, хоп, выложить. И Хоп, там, хоп, да, хоп, хоп. и до острова. Настилчик такой. Настилчик. Катушку после. Персики, блин, Костян. Как сказал Вася, ты похож, ты палатки на продавца арбузов, да. Никогда не продавал арбузы. Единственный раз, что я продавал, это туфли. Вот стою и их продаю, а справа у меня чувак, который продает кассеты, а слева тетка, которая продает леггинсы. И тот, который продает кассеты, к нему подходит чувак и говорит: о, Жальмишенджар, а что это такое? Он такой говорит: ну, это чувак, понимаешь, он сам свою музыку сладил. Ну это в 90-х, да? Да. А чувиха такая, которая леггинсы продает, там приходит вот такая тетка к ней толстая, она говорит: какой размер? Он говорит: всякий есть. Типа, она берет такие: жик! На вас как раз, берите. Доржался там. Ну продал? Да, Не? из меня плохой продавец. Но персики ты мне впарил. Если что, моя резинка тоже есть. Да? Может, все-таки две? Одну на мыс, а вторую туда, на дома? Давай, Костян, посмотрим, как у нас будет дело с живцами. Да. Потому что я не хочу на вторую резинку время тратить. Зарядим одну, потому что живцы Конечно, нужны. живца пока нет. Да, будет на резинку брать, хорошо. Завтра зарядим вторую. Погоды стоят. Он сейчас уплывет. Просто замечательно. А где веревка? Вась, у тебя весло есть? У меня есть. Нет, в чем мы делаем? Бог наградил меня руками. Я так думаю, Александр, что вот эту вот комбикормовую прикормку мы заскинем в Даугаву, а которая вкусная, дорогая, Я думаю, что надо добавить, Кость. добавить. Конечно, добавляй. И просто потом разделим, что-то оставим здесь, а что-то туда махнем. Ну, здесь чуть-чуть оставим, основное туда уйдет. Здесь-то всегда можно намешать. Ну да. Ну, да. Хотел черного, но не было черного. Вот ракер нормальный я полещу. Конфетками какими-то пахнет. Да? Печеньками. Печеньками? Ванильку. Да, ванильку. О, нажал. О, каре. Диета у меня такая. Клубника. Ну что, Да, клубника со сливками. да? Угу. Давай. Ну, красота. Инь и янь. Идет от воды над островом, да? Да, и в остров упирается там. Красивая. За остров, да? А ты видел, Костян, на самом деле, как радуга выглядит с самолета? Не. А я однажды летел на самолете и сфотографировал радугу. Она абсолютно круглая, кольцо, просто кольцо. Так и должно быть. Вась, ты на какого Окуня. рыба пойдешь? Ну, вообще, как пойдет. Но, скорее всего, на Сашку. А ты, Сашка, на кого? Я вот планирую на сибирского омуля. Есть поверье народное, если уточка бежит на кусочек Чего-то. косточки от персика, Так. значит омуль сегодня будет брать отлично. Вот, смотри. Бежит, ныряет. Если ныряет, то омуль будет рвать снасти. Гнался сзади. Сейчас еще с-под куста достанем. Смотри, может голавлик пойдет. Только там мне всех живцов распугают. Вот, опять кружки небольшие. О, есть. Ха-ха. Первый живец. Окушок. Ага.
Набирай ведро. Вон квадратненько. Где... А, вон он. Да, железную я не взял. Надо же. Вот течение пошло. Лещ сейчас пойдет. Костян, может шаров налепи? Много не делайте, закиснет там все вода. Не закись. Плотины. Да? Сергей Анатольевич исповедует философию малого кормления. Не, здесь, так как здесь присутствует большое количество густеры, эти шары она сжирает моментом. Ну вот и исповедует толку. На толку то, что лещ слышит густериный Чавк. чавк. Ну что за шары, какой диаметр? Да, плохо. 76,3, У меня 65-й. 65. С таким тазом можно детей крестить. Можно. Тебе их 4, Вася. Наконец-то. Да, Так Я- можно подхалтуривать на реке. Сейчас отправляюсь на лодке ставить в сторону русла резинку. Пацаны лепят шары. Я потом им шары закидаю туда, где они будут закидывать донки. Рыбалка начинается. Ну, лагерь у нас, конечно, Вася, огонь. Прощайте, скалистые горы. Сергей Анатольевич, отпускаете потихоньку? Бросай! Ну что, как всегда, ищем бровку, ставим резинку. Главное, чтобы сейчас саму на спину не положить груз, а то он в камыши затянет его на А спине. представь, если у него рот сейчас открыт, он на спине лежит. Да, так и будем все выходные дергать. Вы готовы? Готов? Ты готов, капитан? Готов, готов. Костян, тонут капитально, как бетонные. Шары, во, отменные. У вас там рыба. Нет. Правда, чуть-чуть есть. Сейчас, наверное, далековато закину. Нормально. Подходи к нему, не бойся. Здрасте. Сейчас только наклонился в жопу. Нажимай педальку Не упадет? до конца. Вот, теперь закидывай на себя. Вот, теперь закидывай до конца, клади его. И теперь затаскивай. Боком, да, вот так. Вот, все, порядок. А где он выключается? А не надо. Чё? Он с пульта я выключил его, все. Ну, не знаю. Вот этот древность, все бы из розетки повыдергивать. Моя бабка еще телевизор такой тюлю накрывала. Ну, С рюшечками. ну вон под саком накрой. Резинка поставлена, закорм произведен. Сейчас поедем добывать окуней, для того, чтобы на резинке у нас были живцы. Еще раз повторяюсь, здесь на окуня берет очень хорошо сом и судак. Ну вот приехали на краешек острова, сюда, к кромке травы. Глубина тут небольшая. Мы сейчас 30 метров от тростника, а у нас 7 футов. Соответственно, Василий
7 на 3 сколько? Это 2,3. Все, И 33. 2,3 метра. И 33. Заряжай мотор. Ну все. Во, вот теперь до конца. Я тебя проверял просто. Так, ну тут нифига, меняем локацию. В прошлый раз здесь он брал. Но это был другой месяц, другая температура, другой ветер. Плывем под тот берег, пробуем ловить в тени. Смотри. Ага, противоположный берег работает. Ну, бьют, Вась, бьют. Видишь, окушки здесь, где тенек. Я его видел под водой, как он у тебя бил. Атаковала большая, ребят. О, ну. Он бьет до сих пор. Больше не бьет. Поймал под самый конец, да? Ну, потому что он то брал, то не брал. И вот здесь около лодки уже Ага. схватил. С самого берега ты его вел. Главное такой, видно, как он там пытается эту вертушку твою сожрать. Смотри, Вась, берет только в тенечке, да? Это здоровое, Вась. Не знаю, что, может... Ага. Хорошая, смотри. О, не подыму на леске, подсак нужен. Ушла. Василий, в лодку его, в лодку. О, Хорошо. ты знаешь, кто это? Рыба. Да, ты знаешь, что это за рыба? На Вася, уклейку не очень это похоже. жерех. А, у меня на жерех Тебе на идет. жереха везет, да. Надо же, блин, слушай. Прикол. Ну, отпускаю. Прискорбно это отмечать, но в заводе не увенчались успехом наши тщетные попытки. Либо наши попытки в заводе были тщетны. Василий, ты как литературовед, что скажешь? Правильный у меня речевой оборот? Я скажу, что мы здесь маленько облажались. Поехали обратно в реку? О, молодец. Ага, блин, тоже бил. Нашли мы, Васька, с тобой Эльдорадо, только маленький очень. Не знаю, как саму понравится такой размер. Видишь, тоже не взял ни хера. Ну, слушай, хоть таких настебаем. По крайней мере, для судака размер то, что надо. Блин, у вас что-то хорошее. Не. Вот кто там бил, смотри. Надо поставить. Не. Вот это живец, я Кто это, понимаю. жерех? Вот это живец. В прошлый раз большой сом именно на такого взял, да. Вот это да, Вася. Я не знаю, что это. Ух ты, нифига себе. Катушку разматывает. Щука. Не. О, 50 сантиметров. Вот это живец. Ровно 50 сантиметров. Вижу уже. У меня на это дело глаз наметан. Ты меня не обманешь.
Не, Васек, нету тут 50 сантиметров. Линейка там есть. Ну, ты чё, серьезно? Ну а что? Ну чё, ребята, живцы у нас есть. Вот, что мы там настебали. Окушков целая куча. Один кабанчик. Это будет тоже живец, он будет сидеть и триггерить, всех дергать. Все, погнали в лагерь, резинку оснащать поводками и ставить живцами. Заодно посмотрим, что там у наших в лагере. Только я собрался резать капустный салат. Сергей Анатольевич что тут дровишек сладил. Наломал. И тут же наши ребята подъезжают. Первая рыбка. Густеринка. Ага, ну отлично. Уху сварим, Костян. То есть, когда я вниз спускался, тебя это не беспокоило? О, какой жир пошел. Сам, ты что, с ума сошел? Жир в хату, господа присяжные. Течение большое пошло. Туда, видишь, резинку натянула. Ну вон да. где стоит поплавок от резинки. Я вот так натянула. Ага. Будем ждать, когда течение начнет успокаиваться. Колокольчик провиснет до самого конца, и тогда уже отрегулируем, чтобы живцы стояли почти у самого дна. Ну а пока как есть, живцов зарядили. Живцы Большого еще есть? окуня и двух малых окуней. Большой окунь на сама, а малые окуни на судака. Причем этот размер окуня для сама, это 3-килограммовый сом спокойно клюет. Костерок надо уже что-то покушать, да? Ну так да. Я картошку нарезал, Ага. капусту для салата нарезал. Сейчас надо бифштексы сделать. Это тоже времени займет Ясно. порядочно. Бифштексы? Ты будешь отбивать их? Я буду их резать и рубить. Фарш. Ты фарш. будешь делать рубленое мясо. Рубленое мясо. Дайте мне маленьких дров. Такой звук приятный, да? Ну ты секанул, так секанул. Слушай, может прикормка наша заработала, Костян? Что-то есть. Небольшенько. Что-то, если небольшенькое, да. Если ты там, может, просто губы вытащишь сейчас. Губы Ну, да. такие. Ну дернул ты. Кулак. Хорошо, конечно. Есть. О, Во, ближе-то поджимает. во. О, ничего себе. Есть. О, Лещик, Костян. лещик. Подожди, не спеши, не форсируй. Да ты что? Нет. Здоровая густера, ничего себе. Вот это густера. Пиранишка. Блин, пиранишка. Я другую густеру ловлю. Ё-моё, лопата, блин. Грамм 350, наверное. Ну, не, 250, 300, 300. Ну, а я вот взял кормушечку. Смотри, резинка. Она только колокольчик сейчас опустила. Ну, ничего, ждем. Она заглотить должна.
Вот, кормушку забабахал. Дальше колечко, пенопластик и опарыш. Вот такой у Сашки монтаж сегодня. Нету. Пусто. Лопаточка. Мягкая часть. Сейчас мы ее разрежем, потом порубим. Хотя кусочки какие. На маленькие ломтики порежу, а потом так. И будут у нас сегодня шикарные котлетки. Это, Костяныч, Заготовочки. Капуста на салатик, картошечка на жарку. на жарку прямо. Да. Картошку будешь жарить типа как гарнир? Сергей Анатольевич дышит. Да. Капустный салатик и жареная картошечка. Какой породы собака? Что-то красное мясо. Видно, давно не кормлено. Забрали у красных кмеров. Злая. Ну, Костян, у тебя тут Рубилова. Мочилова и Рубилова. Так что ты это нарубил сало и сейчас мясо рубишь, да? Да. Потом все это соединю. Я поперчил и посолил заранее. То есть ты хотел именно не покупной фарш, да? Да. Черт его знает, я бы ждал заглоту. Ну, дергало хорошо, да? Да, уже. Ты пока что сомневаешься. Но я пока сомневаюсь. Что я сколько раз было, раньше подсечешь, и потом вон здесь из горла окунь, прям видно. А бывает по-другому. Когда проснулся утром, уже ни снасти нет, ничего. Зато сом вытащен в итоге. И бобер на плотине с удочкой плавает. Не, ждем. Если заглотил и сидит на крючке, никуда не денется. Вот такая у меня логика. Вон там густера уже. Бьет, да. Вась, тащи. Колокольчик надо снять было. Ну ладно. Есть. Похоже на то. Слушай, ну хорошее место получается. Все время клюет. Ну, до этого времени не клевало вообще. О, давит. Да. Ничего себе. О. Мелкая густеринка. Давит, но давит. Ну давит же, да. Густера Я ж не пошла. знаю, как батина удочка там реагирует. Ну что, Вась, уху будем сегодня есть тогда густерину? Что? Ну, бульончик, да, похлебаем? Бульончика, да. Потому что вода с Даугавы хорошо, но хотелось бы что-то еще там. Что вы думаете, Константин, по этому поводу? Куда? В какой садок? Ловите без меня, ребята. У меня тут еще. Мясорубку. Что ты можешь сказать ему? Угощайтесь.
Ну что? Ничего. А, да. Бьет. Вот эта банда их подошла. А, ну как маленькая, смотри. Нормально. Вобла. Ну, Нормальная полкило. густерка. Слушай, она совсем сначала не Она совсем сначала не сопротивлялась. Да, у меня так же. Вот это большущая, я ее тоже не чувствую. Ну, все по рыбке поймали. Блин, как непривычно, Костян, левой рукой катушку крутить. Ты правый крутишь. Ну, в смысле, да. Не лечь, густера. Не лечь? Не. Хорошая. О! Нифига себе какая. Ну, та была, по-моему, еще больше. Которая Да. первая. Что ты можешь сказать, как ощущения? Ой, что ты? Я Это как- испытал непреодолимый Непреодолимая. ужас. Непреодолимый ужас. Ну, как О. это дергало, да. Смотри, а тот. А здесь вот что происходит. Это он даже зазвонил, да? Да? И утки даже приплыли посмотреть. Густерина? А что же еще? Слушай, ну хорошая рыба. Зацепился. Ну, покеш. Ну это побольше. Ну да, хорошая. Тут туда. Есть. Повыше удочку, Вась. О, Повыше подбородок. Василий. стоечку. О, дергаться начала, да? Что-то, или трава. Чует землю, да? Там трава, да, полоса есть. О, Костяныч, ты уже близок к финишу. Да. Последний раз постучу сейчас и все. Ну ты нарубил тут по-серьезному, блин. Как лето. Каковы твои ощущения после этой резни? Нет у меня ощущений. У меня они менее сплошные. Ты это все дело перемешал? Я как бы даже не перемешал, а как бы взбивал это немножечко. Чтобы воздух там был. А, так вот так ты насыщаешь кислородом. И одновременно массирую легкими движениями. А есть какое-то специальное слово, когда ты насыщаешь мясо кислородом? Специальное слово? Ну, оно уже всегда же одно. Трах-тебе-дох. Это у тебя сало Сало и мясо и мясо. говяжье. Да, И блюдо называется бифштекс, да? да. И блюдо называется бифштекс. Ну, бил, тут ударило. Клев такой мощный. Крупно. Ночной крупняк пошел. Ну, блин. Хорошая. На воблу вот самое то, да, ее засолите. Ух, Блин, какая жирная. Вот это густера, я понимаю. Так она и вкусная такая. Ну а подлещиков нет. Подлещиков пока нет. Ни одного. Так у нас лещи тоже пошли только на второй день в прошлую рыбалку. Нет, пока нет. Неделя высокой кухни, да, Коса? ага. Да уж, неделя. Немножко осталось фарша, не знаю. Это у вас, Константин, формовочное кольцо. Да. Из бутылки с пластиковой. Прекрасно. А что? Ничего. Формовочное кольцо, не с мусорки, а из Саниной лодки. Ну, из бутылки, которая была Да. в Саниной Ну, лодке. естественно. Блин, какие цилиндры, ё-моё. Красивенькие, да? Надо представить, что там еще внутри перчик, соль. Так, теперь надо чуть-чуть вот так маслицем. Кап. Оп. Ой, много. Вот так вот маслицем. Раз. А теперь так, оп. Перевернуть и здесь. Ну, здесь уже можно так оставшимся маслицем. Ну что, сейчас надо будет идти. Наверное, сидит кто-то. По замашкам судачок. И сюда, опаньки.
Опаньки. Вот так вот. А теперь закроем все этой крышкой, смазанной маслом. Ты доволен проделанной работой? Это красиво. Ну, лещ? Не, густера. Лещ, о, как бьется. Лещ завтра подойдет. Закормили, сейчас там густера топчется. Лещ позже приходит. О, как бьется. Блин, сорвалось. Сорвалось, блин, хорошо билось. Я куда кинул, наверное, левее, видишь? Я вижу. Ага. Слушай, ну натянуло так, что уже больше нету сил моих терпеть. Будем пробовать. Ну сама там нету точно. Это окунь балуется, наверное, все-таки. Да, похоже. Я же говорю, когда... Окушка рыбу? Да. Есть. Когда сомик, это совсем по-другому. И этот живой. Вот этот подрипанный капитан. Ну вот и било. Поменял я этого окушка. Все-таки. Да, ну его хорошо. Как говорится, жизнь его была яркой. Но Недолгой. недолгой. Но этого, вот на этого вся надежда. Красота-то какая. Наконец-то поеди, Васька. Ага, можно поближе подвинуть. А чем хорошо, что длинная? Здесь жарко, раз, начало пригорать, отодвинул. Вещь! Вот такой вот вкусманчик, вкусненький. Я такой голодный вообще, я сам бы, блин, здесь поперчил бы. О, красота. Блин, совсем. Можно мне Ну, чуть еще. чуть-чуть. Можно солить. Сладкое. Там жар такой, что Ого-го. страшное дело. Ну сколько ждем, как из люля, да? Ну, да, Только дольше, потому что толстенькие они. да. Пузатенькие. Если внутри будет чуть-чуть красненько, это Это отлично. хорошо, да. Вау. Ну, Вот это тема. ну. Вот это тема. Ну, можно еще поджарить. Мы еще раз перевернем потом, на минутку. Ну да. Василий, разрешите заглянуть вам? Извините за выражение, в тарелку. Это кружка. Это крошка? Да, кружка. Что, Александр? Вот какую-то водичку пьете? Блин, Костян, я так обожаю это. Да, водичку. Юшку. Горячую водичку? Ёшку от ухи. Блин, какая же густера жирная. Лососевого типа. Салатик капустный. С краюшку. Овощей надо есть много. Овощей надо есть много, Александр. Как минимум пол-тарелки должны быть овощи. Так завещал великий Нганга. Ганга диетолог. Теперь. Саня, смотри, как они. Да я офигел просто. Они еще
сверху? Шипят. Какой выбирай? Который ты не уронишь в костер. Вот этот. И картошка. На закуску. Я просто сойду с ума, Костян. Сойдешь? Может для симметрии со второй стороны? Конечно, так и планировалось. Ё-моё. Ну не красота? Ну давай посмотрим, Костян, мясо. Смотри, котлета упругая. Угу. Да, наверное, прожарилась до основания. Да. Слушай, она такая у тебя плотная за счет того, что мясо рубленое. Нет. О, отлично. Класс, самое то. Ну мы такую хотели, стейкового типа. Как это? Medium rare, да? Medium rare. Блин, какая вкусная, Костян. Котлета вкусная? Угу. Руками, с любовью. Слюни бегут, Просто офигеть, Костя. и я за ними. Я сейчас сойду с ума. А я все в блендере прошелся-то. Молодец, Василий. Знаешь, Костян, что я сейчас сделаю? Да. Так как я похлебал ухи, Да. я сейчас буду это есть очень медленно. Растягивай удовольствие. Да. Запивая А в голове воздух. ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток. Но не зря ты стучал, Костян, не зря. Планировалось сверху зажаренное яйцо, но Какое? уже времени не Да, хватает. да какое яйцо? Ну куда ты посмотри, ну блин. Так, Василий. Поддерживал. Никто не заметил, что я не нашел в магазинах говяжьего жира и добавил бараний. Одни ценители, потому из уважения к повару не стали вдаваться в подробности. Я заметил, что агидейский баран. Какой адыгейский? Это корейские, это коротконогие. Веслоукие? Гладкошерстный. Представляешь, Костян, барана? Пресловутые гладкошерстные бараны. Ну, тяжело шлось. Нет, бежалось. Бежалось Да, тяжело. бифштекс помогал. Что, сударь, как отужинали нынче? Отужинали. Хорошо. Ну во. Что тебе положить? Плечом задел, она сломалась. Случайно шел по лесу, задел плечом дерево, сломалось, да? Там полгектара еще валяется. Утренний клев проспан. Проспан.
Чем мастерите, Сергей Анатольевич? Да надо спиннинг сделать. На Рыбу радио. хотите поймать? Ну надо было. Вторую неделю сидим, нет ничего. Принципиально уже, да? Вызов. Теперь да, никуда она не денется. Что это такое, Сергей Анатольевич? Очень хитрые приманки. На них клюет даже в кустах. Так, ну-ка дайте посмотреть поближе. Ага. Какие-то гирлянды побрякушек. Как будто это... Маленькая рыбка плывет, а за ней большая. И окунь хватит, он же жадный, Жадный. А он за какую хватит? За маленькую или за большую? за большую. А бывает за маленькую, смотря какой величины. А, это резиночка маленькая и крючочек, да? Да. А здесь какая-то посложнее конструкция, типа спиннербейта. Ну здесь Лепесточек, лепесточек вертится. свинчаточка. Окунь смотрит, а он жадный. Ага, это гонится за этим, надо этого схватить. Ну вообще они... Они кустарного производства. Кто делает? Игорь делает, он Это наш Игорь. 1000 уже наделал. 1000? 1000 Продает или дарит друзьям? дарит, ни одной не продал. Вижу. Все разные. Сиреневый период у Игоря в творчестве. Да. Одинаковых нет. Нету, да? Нет. И с двойными крючками, и с тройными. Да. Ну это такой вариант, а у них вариантов полно. Масса, да? Да. Надо попросить попробовать. И лепесточки сам вырезает, да? Да. И свинчаточки. Вон видно, что выгибано, вырубано. Да. Нету ничего. А ты знаешь почему? Потому что было натянуто, не на дне лежало, а я поднял. Ну, опустил на дно. Молодец. Только что бил как сумасшедший, а теперь провис. Нет, так он провис полностью, посмотри. Полностью. Вот сюда натянул резинку. Сейчас резинку натянул. Да. На нас. К берегу. И Он даже колокольчик перевернул 3 раза. О, снимай, чтобы не запутаться. Так снимай, всё равно Подождем тащи. еще или сечь? Он, наверное, заглотил и ждет. Сюда подплыл, натянул. Может быть, рано? Вот и я думаю, рановато. Он подплыл, глотает там. Вот здесь был колокольчик. Пу-пу, удочка тряслась. А я утром встал, резинка натянута. Ну, течением. Я опустил так, чтобы живцы на дно легли. Когда это? Ну только что. А, сейчас? Полчаса назад. Ну, 15 Как минут. вышел, да? Встал. Так никто ж не трогал. Во, смотри, пошел. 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 О, это уже не живец. Нет, конечно. О, Ох, ёп, красота. Чтоб он не выплюнул, главное. А, сюда. Кидается. снимать не хочется, красиво, да? Ага. Красота. Ну, колокольчик снимаю и забрасываю подальше. Рэк, чтоб у не тебя пуст- горит там, да? О, катушку начал фрикцион выматывать. Сергей Анатольевич пошел на изготовку. Саня на клавишах. Да. Ага, что-то есть. О, что-то есть. Надо было бубенчик тоже снять. И сухо. Тяжело идет? Ну, что-то. Не то, что гигант, но Ну что-то есть. рыба Да? есть. Ух ты, как лупит. А он главное траву эту прочистил. Слушай, ух ты, ёб, хорошая рыба. Катушку фрикционную надо. Ух ты, ё-моё. Серьезно? Сергей Анатольевич, Не спеши, главное. готовы принять? Ух ты, смотри, выматывает, блин, сом. О, Ух ты, ё-моё. На самого последнего. О, самяра. Могу вывести. а там уже травка. Офигеть. Рука устала, блин. Шел? Нет? Нет.
О, хвостик. О, ничего себе. Саня, камера отключилась, и я не снял, как в подсак брали. Да, жалко. Очень красиво мы его брали. Да. Сергей Анатольевич классически подцепил. С первого захода. Ты же не сошел бы никак. Больше, чем тот, который в прошлый раз поймали. Отнеси пока чуть туда, сейчас. Чтоб не поломалось это. Ну взял ты его красиво. Больше метра длиной. Да. Ну что, живец заряжен, свеженький, боевой. А откуда ты взял? Один окушок успел Выжил? выжить. И Василий Еще тут. живой его. Да ты бы большого, Сань, переставил бы туда-назад. Да не, его... На большого в прошлый раз у меня здесь и взяло. На этом месте? Ты проверь, большой хорошо сидит? Жо. Большой сидит так, что не выдержишь. Большой дает большое дело, он остальных дергает. Теперь понятно всем стало, как сом клюет, да? То есть там никаких Вот эти вот никаких дынь-дынь-дынь. соплей, там просто Берет свое и все. берет свое и все. Хозяин. Ну, доброе утро, как говорится. И рыбачки, и рыбачки. А веревку не перетрет щеткой своей? Не, Зубами перекусит. Пять тысяч один эхолот, 5000 другой эхолот. Во! Резинка! Кусок сала. И окунек. 0,0,0. нет. Нет, это А, вообще. О, Так, Вася, ты сколько говоришь? 8200. А ты? 7,5. 7900. Я говорю 5. Смотри, кстати, его как резинка, ну это, когда он кольцом обматывался вокруг шнура. Так, я сказал 5, а вы плюс-минус около... Батька сколько сказал? 7,5. 7,5. Выше, выше, хвост еще на земле. Не 20 грамм, что ли, весит? 20 грамм. Еще выше. Все, выше, хвост на земле. Ох ты, блин. Костян рядом выстрелил. Костян победил. 7950. 7,950? 8 килограмм. Блин. А я думаю, что он так сопротивлялся? 8 килограмм. Что? Да. Ну а теперь все сфоткаемся с красавчиком. Ну что, Костян, теперь можно со спокойной душой завтракать, да? Завтракать мы заслужили завтрак. Давай. Для завтрака вкусный соус будем делать, Сань. Надо маслечко. Вот столько налить. Перчик один, острый. Куда, в казан? Да. Ну ты помнишь этот перчик, да? Половинку, думаешь? Ну он уже выдохся, ну кидай целую. Это будет масло чили, так называемое. Красное ароматное масло. Так, Костяныч, соус у тебя готов? Да. Теперь яйца. Топереча, яйца. Вот туда просится. Да? Турецкий завтрак. Турецкий? Турецкий. Так. Это у нас что? Это йогурт. Турецкий? Греческий йогурт. Ну или турецкий. Они одинаковые же. И вот это масло, которое ты мне с чили делал, да, вот сюда. Вот так вот. Раз. Нифига, хорош, хорош. Красиво. А теперь Чили. Сальвадор Альенде. туда должны идти, конечно, яйца Бенедикт? Бенедикт или Бенедикт не Пашот. поехал на эту рыбалку. Поэтому да.
Его яйца мы оставим в покое. Вуаля. Офигеть. О, ой, красота. А какой же может быть турецкий завтрак без кружечки турецкого кофе? Слушай, Костян, вот такое должно быть утро у человека, да? Встал, так красивая поклевочка, вытащил сама, привязал его в кустах и турецкий завтрак. Блин, Костян, Вкусненько. как это все играет. Разными красочками, да? Смотри какая. Смотри какая. Ты желточек туда еще разбей. Опа. Так. Вот так вот он. Раз, смотри. Желточек на хлебушек. Вот это просто. Вот такой вот. Раз. Слюна у меня бежит в трусы, Саня. Блин. Костян, снимай. Блин. Все вроде просто, да? Не слишком остро. Вообще не остро, все идеально. Понимаешь, вот эта остринка, а только тебе этот соус попадает, начинается что-то, но йогуртик раз сверху зашпаклевал. Костян, я доволен, спасибо. Все на высоте. Следующие кулинарные изыски будут вечером. Полдесятого сом взял, да? 9. Ну что, надо Почти тогда... в 10 сом. Почти в 10. Ну вот надо ехать за живцами. Костяна оставляем в лагере. Он будет варить кашу. Берем шары. И едем, во-первых, закормиться. А во-вторых, поедем живцов свежих поймаем. Раз такое дело сегодня. Сомик у нас вот привязан там. Сидит на привязи. Водичка прохладненькая. Все у него там хорошо. Вот он. Куда ты? Ну, а живцов надо свеженьких. Недорослый. Куда вперед? Ну что, закорм сделали. Погнали ловить живцов. Бил, да? Не видел я его. На какую? На верхнюю? Вот не понял. Ну что, ничего нету? Красноперочки-то. Маленькие. Окушок. Лодочки. Остались мы с Василием вдвоем в лодке, потому что батя говорит, высаживайте меня в лагере. Вон там идет черная фигня какая-то. Ну а мы готовы мокнуть, несмотря ни на что. Живцы нам нужны. После такой, тем более после такого сомика. Немножко тут обкидаем около Травяного острова. Главное, чтобы нас молнией не убило. Там вон просто занавеска из дождя и гром. Слышно, да, в камеру? Заплывем в остров.
внутрь острова. Попробуем там окушка. Тем более, если будет дождь, начнется, скорее всего, сильный ветер. А в острове это озерцо, оно даст нам хотя бы укрытие от ветра. Вот уже чувствую, чуть поднимается. Пошла уже волна. Все глубже и глубже и глубже. Ветер 30 километров в час. Ты какими судьбами тут у нас? Вообще-то Сашу хотел встретить. Они меня высадили только, испугались. Они на лодке уехали. Ну вот. Сама хочешь посмотреть? Посмотреть? Да. Да, покажи. Как вообще? Отлично. Как рыбалка? Вечером густера как сумасшедшая, крупная такая, грамм от 300 до 600, наверное. Стоять. Нет, перезакинуть надо. Василий, красава, молодец. Вот этот размер идеальный для нашего сегодняшнего, для наших целей. Ну, каким-то чудом пока удается нам с Васей избежать дождя. А у меня сейчас вот тут в лопушках щука сорвалась. Ну, вот внутри острова вот такое озеро классное. Будем обкидывать вот эти вот карманчики в поисках окуня, а потом пойдем в протоку. В этой протоке часто берет окунь хороший. Там такая узкая протока, и все вот течение, которое проходит через остров. Потому что это не просто озеро, это проточное озеро со множеством всяких канальчиков. Но там такое более сильное течение в этой протоке. Поэтому, может быть, что-то достанем там. После протоки заплывем в еще один карман большой, красивый. Позже все покажу. Так что продолжаем ловить. Дождя пока нет, и это радует. Щука вот на эту колебалочку взяла. Вон, кстати, даже покоцала. Колебалочка хорошо идет, вот так красивенько. И взяла, когда протаскивала около лопушков, под лопушком стояла. Небольшая такая. На уху. Ну вот, это протока. Здесь может, что возьмем. Здесь можно даже что-то крупненькое взять. Тем более, что с бровка. Тут промывает канаву. О, кто-то кусил.
Сооружение. Батькина. Горечь блесна, батькино сооружение. Ну, сейчас рыбу погонят сюда. Протока не порадовала. Поедем сейчас вот туда. Попробуем еще одну заводь. Если и там нифига, то выплываем отсюда и чешем во вчерашние места. Пробуем там. Час ловим. Один живец пока только. Выскакивает из травы, бьет так, знаешь. Вася, я думаю, вот этой кары небесной нам не избежать. В смысле, нам от нее убегать уже поздно. О, блин. Там ударило. Прямо под кустом. За камнем. А, вон он точно. Ужик. Я эту гадость не люблю в любом виде. Да? А И в съедобный. жареном, не знаю. Но гадюка вкуснее, говорят, чем уж. Ну да. Потому что вреднее. Вот наша кашка натянулась, набухла. О. Добавить соли, маслица и можно самим есть. А рыбе-то уж какое блаженство. Хороша. Так ветер был отсюда, идет. А смотри, так не по ветру, что-то неправильно. Знаете, что это за ягоды, ребята? Это черемуха. Так что если у кого-то будет проблема, подходите. Накормим. Будет твердый, как бетон. Были червячки. Остались только опарыши. Ну как вот это? Кто-то их ел, а Донка не звонила, не дрожала, ничего не было. Ловили, одного окуня поймали и 2 щучки ушло. Все, пока на сегодня у нас такие результаты по окуню. А времечко поджимает, уже 3 часа дня. С живцами пока что косяк, есть один окушок только и все. Не готовы мы к резинкам, блин. Надо до вечера что-то порешать. Василий, вся надежда только на тебя сегодня. Я сейчас думаю просто, где здесь поблизости магазин с живцами. Ладно, выходим из острова, пойдем в русло. Пойдем попробуем еще на вчерашнем месте. Просто хотелось что-то новенького. Ну как? Маскировка удалась? Отлично. Я пока щука не видела, я разглядел. За самый краешек губы. Тоже такой. Этот хороший живец. То, что надо. Это хорошо, это хорошо. Видишь, такая каменная гряда он. Ну, Василий, ты спасаешь нашу ситуацию. Красота. Так, что-то мы там наловили. Василий, покажи. Кого? Карася? Окуней. Ну, открыть рундук. Я думал, на пальцах. Ну, короче, 5 окушков есть. Это уже неплохо. 5 окушков, 5 самов. Так? Или не так? Или 2 сама и 3 судака. Вот.
опять одеваем дождевики, потому что на горизонте черным. Надо поехать в лагерь. Что-то Костян грозился, будет вкусное готовить. Помочь ему в этом деле. Покушать. Зарядить свежих окушков. Но вечером надо будет обязательно вернуться сюда, на это местечко. Вот отплавали 2 часа в острове и нифига. Приплыли сюда, трык-так-так-так, подловили. Вот. Приедем вечером сюда, еще добьем немножко живчиков. Надо нам штучек иметь 10 в садке. Вчерашние эти вот мальки совсем маленькие, которых мы настебали, они вверх пузом. Не понравилось им такой стресс. Вот, а сегодня такие немножко более крупные окушки. Как раз то, что нам и нужно. Уже там заварено. А хорошо, да? Здрасте. Что вы можете сказать в свое оправдание, Константин? Я распутываю леску. У меня тут узел. Какой такой узел? Поводок закрутился вокруг основной лески. Угу. И вот пытаюсь его... Выкрутить. На колу колят? Да, такой кол с ветками, он приплывает к нему, потому что, ну, долго мель идет, приплывает в море, залазит на этот кол, сидит вот так с копьем, а копье на веревке привязано к этому колу. Рыбина проплывает, здоровая акула или скат, хлык, она тык, и все, и вместе с этим колом начинает. И на удочку сидит. Последний узелочек. Ты говоришь, Янка приезжал? Да. Янка приезжал. Пробовать. Эх, нет. Да, Костян, как только ты готовить начинаешь, твоя донка начинает клевать. Подошел, перестала клевать. Сидение будешь сидеть, сиди, начинаешь шуршать. Да, Кость, сиди, что-то начинай. Даже сама рыба хочет тебя гонять. Так, смотрим. Костян, сейчас начнешь шуршать. А попробуй ножом, как вчера, по доске постучать. О, Костян, Костян! Снимай уже колокольчик, чтобы, по крайней мере, Я его чуть-чуть наживил, чтобы, если что, он упал. А, Мало пошуршал, мало. иди дальше, занимайся. Шуршишь, да, Кость? Слабо, активнее шурши. Не клюет. Не, имитировать нельзя. Ее не обманешь. Пошло, пошло, пошло. Ох ты, нифига, нормальная. Что-то есть хороший. Нормальная, да. Не вытянет.
удочка. О, сгибается, как нифига. А где батька? Подсак нужен. Васек, давай подсак. Ух, ё-моё. Нифига, лещара. А, нет, подлещик. Но все равно подсаком лучше возьми. Хороший, блин. Вот выползок, ребят. Вот и лещ подошел. Отлично. Причем он выпрыгнул, видишь? Ну во, Костяныч, отлично. Сопливая. На красного, да? Подобрал красного. на тропинке выползка. А, на тропинке. А есть еще там? Ну, я батю отправил туда, говорю, сходите, поищите. Так, в какую? В ту? А с кем ты его отправил? Посоветовал пойти. Сюда можно, Сань? Нет, там живцы. Блин. А туда надо... Туда Васю попросить, он в тапках. Вась, И не на лестнице. сходи. Отправь его туда. Чтоб я пачкался. Подожди, а ты вот отсюда. Вот. Так вот отнеси вот и все. Молодец, что помыл. Подсак. Василий. В принципе, главное, чтобы ты мне так ужин не подал. Пойду с подсаком. А на батины червячки что-то мелкенькие как-то. Можно выползти. Все сырое после дождя. Но нас это не останавливает. То у тебя так колбасит? Да. Есть? Может, подождать надо было? Я вроде есть. Ну, все равно приятно, что что-то клюет уже. А, уже сорвалось. Травяной барьер не пройти. Маленькие любителю капусту и мне, большие вам. Сейчас надо приправить соли. Что-то тут черненькое. Сажа какая-то. Так, теперь вот такой вот шикарный соус, очень вкусный, рекомендую. Если увидите, берите хотя в магазин. Грузинский томатный соус? Да, его нет в магазинах, он есть только в пивных ларьках определенной компании, не буду ее рекламировать. Прям вот так вот наливаем сюда. Хочешь попробовать? Не-не. Так, ну и дальше. Как бил. Ну, сейчас есть? Да. Да? То самое, вот. Значит, Вася, вытягивай Костину. ай, Вася, вытягивай Костину быстрее. Колокольчик. Во. Есть? Не, это вот. А, понятно. и меня удрало. Удрало, да? Какое-то оживление пошло. Резинка тоже начала трястись. Даже... О! Резинка заиграла. Заиграла резинка. Вот что значит Костян готовить пошел. О, начал стучать. Ну. Во. Подлещик. Подлещик. Подошли подлещики. Отлично. Форшойдушка. Форшойдушка, туда один перчик чили раскрошил я. Наша любимая с тобой копченой паприки. Чеснок и перец, отличная смесь. Любимая мною для свинины, просто великолепная. Нежненько взбиваем.
начинаем сборку агрегата. Кладем. Сначала вниз насыпаем немножечко сухого риса. Буквально столовую ложку. 2. На это кладем капусту, которую мы посолили и смазали. Сверху капусты кладем котлету из свиного фарша. Ну так, произвольно, просто, чтобы ее как-то Приляпить. разместить, да. Дальше опять наш грузинский соус. Можно, ой-ой-ой, пластик сыра, у меня чеддер. И все это плотненько заворачиваем. Как вулканчик делаем, такой снизу плотненько, сверху оставляем дырочку. Вот такой трюфель. Оставляем в сторону. Когда нам нужно будет, за час до готовки мы кладем на угли. Давай. Ох, кому-то будет вкусно. Натянулась резинка. Течение. А моя не закинута, да? Резинка начала бубнить. Резинка. Есть? Подсак брать большой. Смотри, Васек, пошел вечер, пошел клев, да? Будь здоров. Спасибо. Мелочишка какая-то. О, какая. Да. Ну, серьезно. Так, десерочка. Стерочка ушичного размера. Ой, нормально, ухи поедим. Ой, вот в этом в траве. О, как она сопротивляется. Небольшенькие. Костера тоже, да. Маленькая, но крепкая. Ой, Красота. морда наглая. Бритая хоть? А? Бритая? Не бритая, но битая. А. Вот это прикол. Это Ну. на мою клюнула, да? Да. Вимбочка. А вимбочка-то между двумя гэсами? Ну тут притоки реки, может быть, какие-то. Не, и она сюда с моря никак не попадает. Никак. Это местная речная вимба. Ну выпускаем. Да. Она большая, может, и редкий не случай. выпустит, да? А у нас все редкое. Я что-то налима поймал. Ну да. Не, ну налим понятно в Даугаве, но вот то, что вот вимба, Вот сидит, Ох, как ох, ох, натянул-то, ох, а? надо сечь. Секи. Смотри, смотри. Такого резинка уже секла, нет? Спешить уже не надо. Натяжка большая. Так вон как двигается этот. Удочку дергает. Смотри. Да. Не сильно, но дергает. Или подождем. Че, ну он уже вон, он там. Не-не-не, тяни, О, тяни. о. Не, наверное, надо. Секи. Что, так нацепляло как-то? Надуло ее, видимо, да? Пока не могу понять. Значит, нет ничего. Ну, заодно окуньков проверим. Ну, тянется нелегко. Может, трава какая. Но там окунь первый, большой, поперек идет. Вон куда. Надо сюда вылезать. Да. Нет, давит что-то вниз. Вот. Что-то давит.
И опять на последний. Работяга. Нету Нет. ничего. А что это такое было? Надо проверить, сейчас посмотреть. Так, один окушок готов. Ну, окушок с клыками. В смысле покоцанный? Покусанный клыками. Судаковый. Покажи мне его А поближе. я выкинул. Небольшой судачок. Тот окушок живой. Да, тот живой. Меняем окушка и заряжаем дальше. Так. Васис Валий. Ты Во, поймал окуня? во, смотри. Класс. Сколько? Поднимите. Да многовато. Ого. Да Не, тут не. на 3 ухи хватит. Так, ставь обратно, что? Всю-то рыбу не надо. Не, мелкую самую. Свежачок, Кость, пошел на охоту за самом. А тут у нас идет отбор рыбной мелочи на уху. Сортировка. Давайте хватит, еще давай. Не жалей давай. Вы же без картошки. Жал было бы, если бы она молчала, не клевала бы. Судачок был маленький, поэтому не так и жалко. Все равно бы отпускали. А если бы он еще заглотил бы, знаешь. Да. Слушай, Костяныч, я же на малька поставил еще ловушки. Ну, раколовки с хлебом. Ага. Давай тогда, может быть, сейчас поставим. Так ты поедешь их? Я поеду смотреть, ну, малька Проверить. забирать, если он там есть. Я тогда поставлю конвертики. Давай. Как ты назовешь их? Батя сказал, что это подарки. Подарки. Таблетки счастья. Конвертики дизетома. А я знаешь, как их назову? Как? Трюфеля. Трюфелюшечки. Выглядят вкусно. Выглядит вкусно. Слушай, но мне кажется, надо будет вот те, которые ближе к казану. Ты шуху сейчас будешь варить? Да. Которые ближе к казану, их надо будет потом поменять с этими, которые дальше от казана. Да. Они потяжелее, побольше объемом, те дальние поменьше. Эти там процентов на 30 больше. Потому что там и стейки капустные больше, и котлетосов больше. Там мне и папе, вам-то поменьше, вы же молодые. Вам зачем много? Вы были знакомы с этим прекрасным человеком. Больше вы его не увидите. Пожил свое. Спасибо тебе, Константин. Всегда. Так, перекусон сделан. В лагере посидели, сделали закладки с Костяном. Как он их называет, стейки из капусты. Поедем еще по парочку окушков и уже тогда вернемся в лагерь готовить еду. Он у них опять клюет. Клюет, блин. Хорошо, им тут в лагере сейчас будет. Клев пошел.
Ох ты, сразу есть. Сразу же есть. Ах ты, блин, за траву. Но ничего, устоял. А, это жерех, Вась. Да? Да. Жерешок. Я еще думал, как-то он так не по-окуневски как-то идет. Ну, по-любому, да. Так, есть, да? Отлично. У меня тоже один есть, я уже посадил его в клеть. Отлично. Нормально, нормально. Вроде ж 300 раз там закидывал, да? Овации нам не надо. Молодец. Ух ты, блин. Швась, тут много окуней. Хватают. О! Вот оно что, ребята, оказалось. Около вот травяного островка, который у нас прямо около лагеря. Вон наш лагерь напротив. Каждый заброс атакует окушки. Ну, небольшие, но тут их прям... О, Вася опять тянет. Ах ты, блин. Каждый заброс. Вот это да. И далеко ездить не надо. Сколько тут? Ну, 150 метров от лагеря. Так что с живцом, похоже, проблем у нас не будет. Поэтому завтра мы на него время тратить не будем. А закормим сегодня в тростнике точку. И завтра поедем туда, попробуем половить на удочку линя или карася, что там будет. Может, ничего не поймаем. Но посидеть интересно. Сделаем окошко в лопухах, в тростнике в густом, и попробуем. А сейчас будем стебать. Ну, пробуем. Вот заброс. Тащу. Оп, удар. А вот у Васи есть. О, и у меня есть. Ничего себе. Вась, как семечки пошло. У тебя покрупнее. Видишь, вертушечка более крупная. Около лодки тоже опять голосами догнал. Пускай открытая будет. Ох ты, блин. О, есть. Ой, гонятся сзади. Ой, сколько гонится сзади. Сорвался. Целая стая сзади гналась. Ага. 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 Офигеть, каждый заброс. Если бы они еще по полкилограмма были, так вообще. Но тогда нас-то мышь на живца, да, Вась? Опа. Опа, есть. Сейчас буду пробовать сразу на 2 ловить. Сверху твистерок. И снизу вот такая мандула. И будем ловить по 2 окуня. Все, 5-минутка закончилась. Окуневое Эльдорадо отменили. Приняли противоклевовый закон. Но мы за 5 минут наловили как? Ага, ага. На верхнюю взял. Ах ты, блин, сорвался. И второй гнался за второй блесной. Мог я и 2 сейчас вытащить. О, пока падал, уже клевал. Ага. Ух ты, блин, куда он? Вот это ему не повезло. Да, ну. О.
И вот, Еще. и вот столько. Не-не, еще у нас еще человек придет, чтобы всем хватило. Тогда все будем. Закрыли крышечкой и отдыхаем. Давай. К нам приехал Артур по просьбе Васи и привез свою гитару. Фендера не пожалел. Для вас, ребят, ничего не жалко. Спасибо. Мы постараемся аккуратно. Не постараемся, а будем аккуратны с этим красивым агрегатом. Я его не протер, чтоб ты ее снимал. Ничего. Давайте заглянем, что там внутри наших конвертов. Ё-моё. Сырочек весь разошелся. А что с нашей ушицей? Вот она. Настоялась. Ух ты! Нашли здесь, оказывается, у нас на этом... В прошлый раз мы с Никитой вокруг острова плавали, вообще окуней не было. Около Травяного. Сейчас за 10 минут наловили, не знаю, штук 30. Ух ты! Побольше есть? Ну, такие, все живцовые. Больших Класс. нету, вся мелочуга. А вот если ловить в том месте на удочку, на мясо, были бы вот такой. Может быть, такого лови, вон, напротив, прям здесь. Можно попробовать завтра, не? Стандартная вот такая вот. Ну вот теперь у нас можем заловиться самами и судаками. Но закон жанра обычно такой. Поймаешь много живца, поймаешь мало самов. Поймаешь мало живцов, поймаешь много самов. Что думаете, профессор? Профессор рыбной ловли или профессор кислых щей? И котлет. И котлет. Бобер боится близко. Ему, наверное, утки рассказали, что тут происходит в лагере. Degustation Association. Короче. Вот это? Да, это чуть-чуть подгорело, а это чуть-чуть не догорело. Я чуть-чуть не догорела. Хорошо. Так, ну что? Котлетка. Ароматная. Вообще жир. Очень вкусно. Рисик там цепляй снизу. Капусточку. Мягенькая капусточка. Отличная капусточка. Сейчас. Альдентовая или совсем прожарка? А такая с хрустинкой. Ну, Я сейчас это вточу. Медленно, знаешь, так. А потом ухи. С пылу жар идешь? Да, ну. С пылу жар. Не, Костян, очень вкусно. Сейчас рис надо попробовать еще. Долби. ну, приправлено богато, так что я думаю, все будет. О, круто. Рис у тебя, смотри, какой. Даже рассыпчатый. Рис вообще огнище. Пришлось добавить немножко пивка туда, которого Артур принес. Потому что
Капуста не дала столько сока, сколько ожидалось. Понятно. Разная, видимо, капуста. Когда я готовил дома, было много наоборот. Что-то есть, да, Кость? Есть. Небольшенькая. Но бодрая. Ну чё, нормально, не. Хорошая. Что, подлещик, что ли? Подлещик, да. А, не, густера. Густера, но толстая. Хорошая густерина. Ну, отличная густерина. И обидно было, пытаешься что-то за... Я думаю, любая женщина моя. Может давать объявление. До 16 доходил. Сейчас ухи бомбанем с кружечки. После котлетки. Костян уже на гитарке. Приехал к нам кореш, гитарку привез. 2 гитары дома лежат. Будем сидеть у костерка, Струны нет, а трепаться и слушать, как Костян рубит на гитарке. хочу не добраться. Вот наш корефан пришел, Артур. Не Пирожков. Пивченко. Доверил Какие-то- ему гитару, да? После этой истории, что у него все гитары об голову чьи-нибудь сломаны. Ну вот мне недельку еще, я думаю, побренчать. Да. Что я думаю по этому поводу, ты хочешь знать? Чтобы помягче струнки. Сидим, значит, собрались около костра. Костер горит, обжигает. Мне как-то тяжеловато. Игра на гитаре. Те ребята помогут, даже Высший музыканты, класс. они сейчас знают. Ну да, все-таки надо. Металлический. Сейчас будет Deep Purple. От старых друзей весточки нет, грустно. А на душе от свежих газет пусто. И от несвежих невелика потеха. Правда, вот был армейский дружок, уехал. Ой-ё, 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 ой-ё. Вася, ты будешь текст учиться? Я под фанеру. Ну вот ты с ним сейчас пока. Восходящая звезда, под фанеру.
обожрали. Причем обожрали все. И опарыша, и каша на спину попала. Почти вся. Я так думаю, чего-то Сергея Анатольевича нету. Странно. А вот он, Сергей Анатольевич. Добавили сухой прикормочки, а то каша больно сырая, потому что Клиенты жалуются. клиенты жалуются. Она, видимо, вчера под дождь у нас попала, да? Или просто размочили так? Не должно быть, потому что я А что же она такая мокрая? отлежу. Кто-то воды добавил в нее, что ли? Ну, вот так, конечно, не идеал. Но чуть-чуть хотя бы по суше. Думаю, не будет вылетать. Да целиком ныряйте. Ну, чуть попозже. О. Сейчас проверка. Подсак? Нет. В траве оборвался. Да Ну, в как траве. так-то? Да. Надо черчок менять. Совести нет. Гоняют. А там сидеть невозможно, где вы сидите. Солнце прям в глаза. Начинаем готовить английский завтрак. Овсянка, сэр. Нет, настоящий английский завтрак. Думаю, что такое? Не гудит, а кусает. Не гудит, а кусает. Да. Там раз. Ну, вот. Как? Ну вот так, по прогнозу, вчера не должно было быть дождя. А, вчера был. Поменяли просто. А сегодня обещали дожди. И завтра обещают с утра дожди. Глюкогенные. Сейчас у нас клев начнется виртуальный. От грибов.
для кого я готовлю завтрак. 15 минут как раз будет готовиться все. Скатывается. Здравствуйте, Константин. Здравствуйте, Александр. Позвольте взять у вас короткое интервью. Да, пожалуйста. Что вы делаете? Я собираюсь накормить их английским завтраком. English breakfast? English breakfast, yes, sir. Ага, отлично. А чем вы будете кормить? А вот конкретно. Начинаем с вот этого вот красивого яичка. Яичко. Одно. И второе. И второе. Вот так кладем. Потом кладем немножечко грибочков. Буквально чуть-чуть. Далее пару кусочечков бекончика. Оп. Пару вкусных сосисочек. И последний штрих — фасолька. Но у меня фасолька не классическая, а с мексиканскими овощами. То есть это английский завтрак мексиканского иммигранта? Да. Прекрасно. По-моему, очень аппетитно выглядит. Шикарно. Есть дополнительная сосисочка, если что, и дополнительный бекончик. А дополнительный кофеечек? Конечно, это ж мы всегда. Правда, еще некоторые варианты есть, когда сюда добавляют картофельную оладью и кровяную колбасу. Но это в следующий раз. Оладьи можно было в этот раз. Знаешь почему? Почему? У нас довольно большой сом там в воде сидит. Да. На рот открыл ему и у него ж там терка хорошая. Картошку натер, да? Угу. Пойду у Васи спрошу, как ему. Давай. Как ты? Живой. Что у тебя там? Тарелка? Не могу разобрать, там все кучу. Но вкусно. Ну хорошо. Спасибо, приятного аппетита. Спасибо. Сергей Анатольевич, а вы не созрели на завтрак? Нет, попозже? Ну ладно. Пойду я тогда. Вон леска провисла полностью. Подлещик. Потому что с провисаниями брал. Да. Подальше. Хороший подлещичек. Ну и что, Вообще, это ж, ребята, Огромная густерин. густерина? Не, подлещик. Нет. Подлещик. Без червяка. На пару. Да. Вчера такого же вечером поймал, да? Примерно. Поменьше. Поменьше, да? Да, это уже такой. Может, подойдут лещи?
Да. Как всегда, да. Но по поклевке видно было, что это Да, подлещик. у Сергея Анатольевича тоже такая поклевка была, но у него он опять об траву зацепился. Я понял, что у меня не цепляется, потому что у меня всего 60 грамм. У него тяжелая была. Ага. Я ему дал полегче, сейчас должно быть тоже нормально. Я сколько не таскал, все в траву и уходит. Тяжелая кормушка, она, видимо... Ну да. Ну провисло подлещик. Будешь ждать? Ну как, на том так же, как и висело. Ну, Нет. ниже, нет. Не, висел ровно. Не, он еще облизывает, ему не нравится. Я говорю, у вас клюет? Он такой, да? Повернулся, раз, удочка молчит. Отворачивается, я говорю, клюет! А ну реально, он отвернулся. Вечером так же было. И он клюет. Повернется, ничего. Только повернется, я смотрю, опять дергаться начал. Я говорю, клюет. Откопали. Полез вверх. Потом Арсик как раз залазил. Катался на песке. Текс. Будем, Костян, леща сейчас на макароны приваживать. Перемешиваем маленечко. Чуть-чуть перемешаем. Дождемся. Газочек убавить можно? Газочек можно чуть-чуть убавить. О, чтоб попукивал. И пусть теперь чуть-чуть, минутку буквально покипят. Ну вот, полуготовность. Смотри, какая кастрюлечка. Раз. И сразу вот дырочки есть. Да ладно. Да. Да Оп. ну. Да. Опаньки. Сейчас все. А как ты думал? Из теплообменничка. Вон, ты же видел, закипело как быстро. Газ экономится. Так вот подсушим. Добавляем секретный ингредиент. Кукурузная крупа? Кукурузная крупа. Она влагу высосет лишнюю. Текстуры и хрустинку добавим. Хрустящая текстура. Да. Вот так вот. Раз. Мало было там, да? Я сейчас просто погрузился в мозг лещу. Да. Вот. Все, Вещь. отлично, да? Да. Лещ сказал вещь. Ой, что ты. И теперь Да. аккуратненько Да. по 32 макаронины перекладываем. Еще до последней макаронины удела пошло. Ну, смотри, какая, Костян, котлетина. Да. Ароматная. И вот макарошечки. У тебя прям крошечный. Водочек малюсенький из плетенки. И смотри, какая пачка макарон. А крючок большой? Крючок довольно большой, да. Шестой? Шестой, да. С длинным цевьем. С длинным цевьем. И он, видишь, поводок такой длины, чтобы при забросе вот не захлестывало за кормушку вот сюда. Да. Там он коротенький. Рыба начинает корм собирать. Раз, а тут А тут резко макаронина. вкусняшка. Отплывает, плюнул на червяка и все. Опа. Вот таких колов 50 штук осенью привез. И вот все так ножичком. Это такая гора. Трындец моему кухонному ножу. Чувствую. Думаешь, точится? Зацупится точно. Наоборот, он же точится так. Нож не мыло, не смылится. Видишь, как топориком, так хоп-хоп, ловко, видишь, как получается. А коса бывает, покупаешь такую широкую. Через несколько лет узенькая, снашивается. Если косить. Как не пользуется? Стучал. Я же аккуратно. Легонько. Ну, это нож как пригодится, а то сосиски. А шуруп? И то надо вначале натернить.
Для лодки? Да. Как раз немножко такой изгиб, как лодка. Но такую шайбу-то надо чем-то кормить. Сергей Анатольевич, например, только утром осилил вторую часть котлетосы. Кардополет этого. Да. Антикомариная и Ты антиосиная. кидал, Саня? Прощу. Не сахар или жир? Да. Уху. Опустил капитально. Лещара. Ну, это он случайно, он просто видел, что рядом. К нам гости целым выводком. А мамаша сзади. Ага, подожди. Давай! Ух ты! О! Повыше. Но не густера точно. Да не, Густера? Да не может быть. да. Нет, подлещик. Ну, отлично. Но у Кости вкусней. В лагере, конечно, хорошо. Позавтракали. Но решили сходить за грибами. Вот, сделали еще шаров. Потому что ужин вчера был вкусный. Поедем на Довольно закормку. липкие получились. Поедем подзакормим опять. И поедем немножко патрулем. Живцы нам уже не нужны. Живцов у нас полно. Хочется так ради разнообразия. Не то чтобы для рыбы, но для покататься, посмотреть берега, патрулить, потарахтеть немножко. Поплавать, короче. Поедем в путешествие. Костян лег подрыхнуть. У него дневной сон. Он сказал, что спит как младенец. Решили перед троллингом чуть-чуть погонять окушков. Причем там, где мы вчера их гоняли на мели, их нету. Вот отплыли в сторону, ближе к острову, начинается что-то поклевывать. Вот на такое вот 9-метровое заглубление. Ох, какие острые крючки. Сейчас мы и закинем. Ну, пошло дело. Вот этот кот я только что загуглил. Ну. До 400 килограмм. С половиной. Половину уже ладно скинул, потому что спиннинг не новый. Споер. Самый знаменитый из споеров. Малазийский сбор. Мгм. Собирается специально коротконогими коровами. Коротконогими пятнистыми. Они топчат поле, листья прилипают к копытам. Потом загоняют. Их Потом они загоняют другие на коровы такой решетчатый пол. опущенные слизывают, у них языки шершавые, Да, на решетчатом полу. вытирают ноги, их бьют током, они начинают шершать И ногами. потом идут коровы-лизуны, которые с этого поля собирают. Собиратели. Да. Они его пережевывают. Лизуны-собиратели. Троллим мы уже 15 минут на глубине 9 метров. Да, троллинг это всегда хорошо. Понятно, что
можно приехать на рыбалку на 3 дня и заниматься только троллингом, либо только донками. Но мы ездим на рыбалку отдыхать, жить в лагерьке, жечь костерок, пить чаек, кушать вкусняшки. Захотел, стало скучно, поехал, потроллил. Пока троллишь, путешествуешь, смотришь какие-то места вдоль берега, может быть, на которых ни разу не был. Ну, что-то задергалось. Это просто там немножко помельче было, в одном месте 8 метров, вот он шкрябает по дну. Ну, кстати, в такие моменты зачастую судак и берет. Тут я, кстати, не троллил в этих местах. Мы обычно троллим там. Самое ближнее это за Кегумсом. Самое дальнее это около Екапелса. А здесь я еще ни разу не троллил, не знаю места. Ну вот по этому допотопному прибору просто по факту ищем глубину. Он хоть и допотопный, но показывает 3D рельеф. Вот что-то пытаемся. Ну, что-то. Когда не было еще канала Adventures Brothers, с этим прибором поймано много самов, судаков и щук, потому что троллили очень много раньше. На другой, конечно, лодке, но если найдутся спонсоры, Garmin, Lowrance, Humminbird, Raymarine, пишите, оборудуем эту лодку вашим прибором и будем ловить на квок, на троллинг. Василий, я чего-то тащу. Ага. Нормально что-то? Не знаю пока. Что-то дергается. Пока еще лодка не остановилась, кажется, что крупная. Знаешь, по течению. Сомик, по-моему. О! Или судачок. Подожди, или щучка. Щука. Да? Щука. Ты говоришь, ужина нет. Ну, давай, красавица. О, мерно. Ух ты. Отлично. О, хорошая щука. Хорошая. Это мерно 100%. Это 100%. Красава. Давай. Ну, не зря мы с тобой тут путешествуем. О, что ты? Так. Бочком. Ну, хорошая, давай померим. Вот отсюда. 58. 58. Ну все, оставляем. Шикардос. Взяла вот на такой вот воблерочек фирмы Deep John 120F. Нормально. Длинный поводок, так как неохота, чтобы, если сом хороший возьмет, чтобы он перетер плетенку. Поводок такой титановый, мощный. Давайте тоже похожий на твой спиннинг зарядим. Давай. Такс, у меня там какой цвет? Естественный, да? Давай мы тебе, Вася, поставим что-нибудь более зеленое. Давай вот такого. Зеленого, тоже 9-метровое заглубление. Дамовский. Держи. Это вот туда назад. Вот, ребят, смотрите размер, видите? Это Tail Dancer раполовский. До 9 метров заглубляется. Я на него поймал жереха на 4,5 килограмма. Представляете, жерех на такую, на троллинг. Ну вот и первая рыба. Щука. Сколько сантиков, Василий? 58. 58 сантиметров. Зачетка. Сантиметров. Оставляем.
Продолжаем. Сейчас вот остановились немножко перекурить у бережка. Вот такая здесь глубина. Вот камушки на дне. И потом раз, лопушки, и потом резкий свал. На этом свале щучка нас и поджидала. Продолжаем. Сразу как-то похорошало на душе. Ну, что-то вкусненько. Троллим мы долго вообще, 3 часа. Одна щука у нас только за 3 часа, а тут мы подъезжаем к городу Огра. Заправочка на берегу стоит, а мы голодные. Я говорю, Вася, вот, блин, 2 столопа, если бы не забыли, не оставили бы кошельки в лагере. Могли бы сейчас по кофеечку на заправке затариться, горячие бутербродики взять, да, Василий? Ой, что ты? Вот. А говорю, а вот это самое, жалко, что мобильные платежи не настроены, чтобы с мобильника можно было раз заплатить. Мы же 2 сапога в этом вопросе. Вася говорит, ну сейчас давай попробуем. Я же, говорит, КД от Smart ID знаю. Ну и начал настраивать, там, создать аккаунт, да? В общем, решили мы, что потерпим, голодные. В принципе, уже 4:30 поедем в лагерь. Там найдется у нас какая-то еда. Вон щуку пожарим. Костян что-то там собрался готовить. Так что не пойдем мы на заправку за это. Идем под самым берегом. Глубина сразу 8 метров. Вот сейчас, может быть, здесь сомика, и мы и хапнем. У Васи произошел обрыв, но мы смогли на мой воблер поймать его леску. Вот он сейчас производит подмотку лишней лески, потому что он зацепил. Сейчас будем пробовать доставать воблер. Отцеп у нас тоже есть с собой. Просто все произошло как-то очень быстро, да, Василий? Да. Отправляется спасатель. Опа. Не хватает немножко, но сейчас, может быть, поближе подойдем. Глубоко. Во. Вот твой друг. Сейчас. А, ты зацепил какой-то, смотри. Ага. Какие-то обормоты оборвали и бросили, блин. Леска. Я не первый там был в зацепе. Да. Могли хоть воблер какой-то они оставить. Говоряся, удачных тебе ребусов. Вот, ребят, очень полезная вещь. Леска засовывается в эти кольца, поддевается. Одно с этой стороны, одно с той стороны. И вот он этими цепочками цепляет за свободные крючки воблера. И глубина большая, блин. На отцепе у меня 10 метров. И вот как раз ровно столько нам понадобилось. Уже в самую воду я опускал катушку отцепа. Надо будет добавить шнура. Шнур здесь такой интересный, скользкий стоит. Ну, спасли воблер. Но немножко потерял Василий шнура. Так, ребята, уже 5 часов. Вась, может, погнали потихоньку в лагерь уже? Можем. Отплыли мы на 10 километров
Можем в лагерь, иначе у меня как бы остался только один тапок. Вот, выше лагеря отплыли на 10 километров. Вот, ну, что, покатались, мне понравилось. Что скажешь? Отлично. Вот, Отлично, посмотрели замечательно. какие-то новые места, пару Прогулка. лагерьков новых. Прогулка вместе с Ну и наша торпедушка. Так что нельзя сказать, что совсем впустую. Одна поклевка, одна рыба. Решили мы сделать макарошек, поскольку есть некоторый запас тушеночки, макарон и овощей. Поэтому поджарим лук, потом вот будем пробовать томатную пасту, водичку, тушенку, макарон. Будет обед. Рыбу решили приберечь. Не знаю для чего. Видимо, женам сюрприз. Мы с рыбалки типа с рыбой. Так-то всегда без рыбы приезжали, а тут раз с рыбой. Поэтому едим тушенку. Такое вот меню на сегодня. Копченая паприка. Сматывай тапки. По возвращению в лагерь решили заплыть. Тут есть такой остров с возможностью пришвартовать лодку. Здесь русло у реки. А здесь вот такая мелководная заводь. Наверное, окуня здесь. Что-то мы не попробовали здесь. Было бы интересно здесь окуня попробовать половить. Потому что здесь, ну, прям сплошная мель. Я думаю, что его много. Ну вот, мы остановились просто глянуть. Вон здоровенный крест стоит. Очень старая, древняя. Ну, правда, уже не без нюансов. Уже ремонтировали современным кирпичом. Старая древняя церковь католическая. Вот сделали навес люди для того, чтобы сохранить хоть как-то развалины. Когда-то до затопления, когда не было ГЭСов, отсюда, с этого вот поселения, тогда оно было поселение, сейчас это поселок Ишкилы, можно было прийти, то есть, потому что сейчас это затопило, это мелководная заводь, а так можно было сюда прийти,
Здесь был сразу обрыв в сторону русла. И стояла престарая католическая церковь. Не знаю, не пробивал информацию, но слышал о том, что чуть ли типа не самая старая католическая церковь в Латвии. Наверняка она раньше тут была деревянная. Потом из доломита, который здесь на Даугаве сплошную. Вот, кстати, этот доломит. Вот. Все природный материал. Потом наверняка ее разрушили, потом наверняка отстроили уже из камня, когда из дерева было, наверное, сжигали. Варвары какие-нибудь. А так вот, смотрите. Видите, какой старый элемент, такой доломит интересный, розовый. Все время хотел заехать на этот островок. И вот заехал. Пойдем посмотрим, как тут выглядит. Ну, вон там в кустах какой-то святой угодник. Здесь пока рано смотреть. Добрый день. Здрасте. Я как раз Служитель этого места. челом бью. Все мы люди, все мы человеки. Да. Что естественно, то не безобразно. Если... Смотри, Боженька тебя сейчас накажет. К нам. Ой, блин. Ребят, погнали в лагерь. Вот оттуда ветер, и там все, блин, затянуло. Помаленьку догоняет дождь. Догоняет, уже покрапывает. Табличка там есть. Сейчас я ее сниму. Кому будет интересно, можете нажать на паузу и почитать. О, смотри, только что чайка сидела, уже ворона. Тут чайки боятся, а воронам А ты видел, что срать. солнечные батареи поставлены? Нет. Электричество, прожектора. Где? А, точно. Здесь освещается ночью все. Здесь ночью все освещается красиво. Вот какая-то плита. Ну и вот. Информация. Удобнее было бы, если бы со ступенек к этой пристани сделали бы какую-то тропинку. А то каким-нибудь... Там в эту, для тех, ну, для неверующих, видишь, ступеньки продолжаются вниз, в преисподнюю. А, для еретиков? Да, для еретиков, вон, в преисподнюю лестница. Лестница в самовий ад.
Далеко? Ага. Будем тащить? Так, давайте попробуем. Или что, звонить? Саня спросил звонить. Только если они далеко. Ну, говорит, 5 минут нам лететь на всех парусах. Тянем, надо раздеться, то в воду придется залезать. Опять. Не, ну там было лучше. Ну, что-то как будто этот окунь дергает. А что это за симпатичные подарки под елочку? А это картошечка в фольге, которая будет на ужин. Или, может быть, бомбочки глушить рыбу. Сергей Анатольевич что-то клюнуло. Ну, небольшой, килограмм-полтора. Ну. Ну, до 2. А, не, густерка. Или подлещик. Подлещик. Хорошо. Началось. Так и не кончалось? Ну, сегодня был этот затишье-то было. Ну, я имею в виду, что во времени с детства, когда я ловить начал. Оно и подъело. Ну чё, Костян, как у вас? У нас, ну так, подлещик один, и вот поклевка на судака Да? одна. Да. Ну а хорошая поклевка была? На резинку? Ну такая, сначала бодрая, мы что-то пока туда-сюда, на резинку, да. Угу. Я еще думаю, звонить тебе, а что-то оно не так, что уж сильно бьет, Да. а так, тын. Сергей говорит, подсекать. Я говорю, так блин, подожди. Ну, это раз, тише, успокоился, короче. Голодные парни. Голодные волки. Спасибо. Макаронный. Дел. А там сыр есть, грана падана, сыр есть. Посыпайте. Сыр есть? Да. Сейчас я достану его. Вася, еще ужин будет. Да, хорошо. Аккуратней. Хорошо. Ужин будет аккуратней. О, Что теперь? Вот и так, руками его. да, я вилкой могу. Что теперь выкинуть? А чем мы завтракали с Васей? Чем вы завтракали? Был английский завтрак? А, точно. После такой поездки кажется, что это уже вчера было. Да? Много видели все. Событий всяких много. Это щука. Может, сом огромный. Оборвал леску. Ничего себе. Оборвал, но не ушел. Саня подцепил своей блесной, кидал. Нашел леску, оказался камень. Камень? Ну не камень, там какая-то леска, там пацаны сетку, наверное, ставили. А, перемет или Ага. сетка какая-нибудь, да? Это утонувшая, да? Ну достали. Живцов тогда проверить надо. Может еще и сидит? Ну, колокольчик-то смотри, как далеко. Че, он фрикцион оттянул, что ли, чуть? Нет. Не? Он был натянут полностью. Ага. Вот такая удочка. Потом и до низу это было. Ух, хорошенькая какая.
Сейчас бы мордой сюда в бузу. Не, я ее так держу, что, знаешь, даже если бы она хотела, не захотела. Ну, хорошая щучка. А то. Килограммчик чуть больше, наверное, да? Ну, побольше, наверное. Кило 200, Можно взвешивать, но я не знаю. Мы ее Смысл? померили. По мне 60 сантиков. Кило, да, Смысл кило взвешивать? 200. Просто. Не, ну что, такая шутка хорошая. Посмотри на нее. На дорожку или? Видишь, она На даже рот дорожку, да. открыла. Она даже рот открыла. Смотри, видишь? Ты ей не нравишься. Там рыбы, ё-моё. Да? Она не уплывает, она смотрит в сторону выхода. Она подозревает, что Думает, щупаком выпрыгнуть с яичкой. Что я о вас подумал? Ага, мне вкусно. Немножко вправо много взяли. Я вот сейчас не вижу, где бутылка. Или нормально, просто течение вправо пошло. Ты видишь бутылку? Она иногда видно, иногда нет. Смотри, как она видит. Нет, там кто-то сидит. Похоже, да. Судачок мелкий, что ли? Или это так, как ушки работают? Нет, да и, наверное, может, не клевало. Это окунь, наверное, так. Да, так. Потому что вон, те все живые. И тот цел, жив. клюнул сегодня, кстати, на макароны. На макароны? Рак. Ну, хватай. Хоп. И он меня знает. Знакомый рак, да? Да. Но вы же оба усатые. Мы с детства с раками так. Большими вот так вот. Ну что, он схватит. Если так кончиком хватит. Кончиком тогда да. больно, да. И главное, что густерина клюнула на макаронину, а за плавник рак держится. Чё уж. Густерина, Так это рак ее поймал, затащил туда. Да, вот такую на воблу-то. Ух. Смотри, Клевало. этого тебе У хватит. Кости. Да? Ну, а нам на костер что, этого не хватит, Саня? Хватит. Вон, Я думаю, что дождь пойдет и будет клевать. Давай, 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 давай. Не. Близится ужин. И я решил познакомить и угостить ребят своим любимым блюдом, которое называется салькембокка. Это куриное филе или телячье филе. У меня куриное с портвейном, с хамоном и листьями шалфея. Вот сюда мы насыплем для обсыпочки мучки.
Здесь 2 штучки, 2 грудки. Это каждому по половинке получится. Это чисто так. И режем пополам. Как бы так вот. Тут хамон, здесь хамон. Получается 2 кусочка. Немножечко отобьем их. Сергей Анатольевич, там ловите. Я стучать начал. У нас тут традиция. Когда я начинаю стучать и готовить, начинается клев. Со второй грудкой проделываем то же самое. Чуть присолим. Буквально пару крупинок. Чуть-чуть приперчим. Курочки кладем кусочек, ломтик хамона. То, что у вас остается, идет в рот. Что это хамон? Это вяленая свинина. Типа бекона, но лучше. Сверху выкладываем по 2 листика шалфея. В идеале это можно закрепить зубочистками. Но у меня, конечно, зубочисток нет. Нужно обвалять в муке. Складываем в коробочку. Обваливаем. И складываем в коробочку. От шалфея идет уже сейчас очень классный запах. В сочетании с беконом, ну вернее с хамоном и с портвейном, это будет просто очень вкусно. Прям деликатесное блюдо, ребята, будет. Обещаю вам, если вы повторите это. Вот так выглядит заготовка. Сейчас вот эти вот заготовочки пусть лежат. Потом мы их на оливковом маслице пожарим на сковородочке. Как только они прижарятся, польем немножечко портвейном. Оно даже дотушится в тарелочку и соусом этим польем. Это будет прекрасно. Ваше здоровье. Оливковое маслечко. Оно всегда на рыбалке пригодится. И жалеть его не надо. Хоть оно и подорожало нынче. А если Не дождь важно. будет, сковороду лить, ливень, ничего, пожарится? Да. Берем заготовочку нашу. Где у нас с одной курочка, хамончик и листики шалфея. Шалфея? Шалфея. Ничего себе. Блюдо салтимбокко или сальтимбокко. Что в переводе с итальянского сам заскакивает в рот. Еще нету шипения. Ждем тогда шипения. Отдельно листик шалфея. Сюда. Пусть возникшей чрезвычайной ситуацией мы переместились под навес для продолжения готовки этой курицы.
И в этот момент надо добавить немножечко портвейна. Прям на курочку. Видишь, какая эмульсия появилась какая-то. Не нужен большой огонь. Мы тут пока туда-сюда метались, немножечко подпригорело чутка. Уже дождя нет, можно и там. Да уж дожарим здесь. Надо попробовать, правильно это портвейн ли это, а то вдруг мне в воду подсунули какую-то, да? Попробуй, да. Ну, вкусный? Ну, понятно. По вкусу вкусный. По вкусу вкусный и по сути вкусный. И портвишком. Снимай колокольчик. Мне, походу, надо постоянно готовить, да? Ладно. Куда убежал? Наезд Да, снимается. она опустила, это подлещик Без был. вопроса. Скромного. Опустила, потому что полностью. Вроде неплохой подлещик. Перестать. Ты 6 минут уже начинаешь нервничать немножко. Нету, что ли? А, ничего себе. Да вот это Густерина. шелухонь. Слезы. Это густера, что ли? Да. И вот этим маслицем обязательно. Выглядит, конечно, по-деревенски. Все, готово. Вот, ребятушки, подходите. Вот картошка, вот салькимбока, вот портвейн, вот Даугава. Даугава. Ну как? Тонкий вкус портвейна. Чувствуется? Салфейчик. Смотри, Костян, мягенькая курочка. Да. Попробуй твой этот листик. А он в маслице тот, который у тебя стоил с того края. А, вот здесь. Да. И вот так вот. Блин, офигенно вкусно получилось. Картошечку в это масло. Картошечка великолепная. Очень вкусная курица, Костян. Да, это же топовое блюдо Кого? итальянской кухни. Офигеть, какая вкусная. Да? Главное, простое такое. Да, готовится 5 минут буквально. Можно вместо портвейна белое вино. Коньяк. Ну, коньяк нет, наверное, белое вино. Это же грудка была, да? Да. Блин, ну для грудки она очень сочная. Ну, Прям как приготовить? офигеть, Костян, спасибо. На здоровье. Что, Костян? Вот. Разминаемся. Разминаем пальцы. Не, надо убери пальцы оттуда. Просто... флажолеты называется. Во. Во. Василий? Ну, за восходящую звезду. За хороший вечер. Можно и так. С восходящей звездой. Главное, чтобы повод был. Собираю марки. Собираю марки от чужих конвертов, отпускаю мысли далеко по ветру. Убегает время,
дольше я тебя не встречу, не увижу больше, не со мной. Ой, ты не со мной, ой, ты не со мной, ой, ты не со мной, не со мной, ой, ты не со мной, ой, ты не со мной, ой, ты не со мной. Не могу привыкнуть к глупости и фальши. Ты была так близко, а ты теперь все дальше. Ты вчера ходила на Агату Кристи, и я пинал по скверу золотые листья. Не со мной, ой, ты не со мной, ой, ты не со мной, ой, ты не со мной. Не со мной, ой, ты не со мной, ой, не со мной, ой, ты не со мной. Разливал стаканы, я кинзбараули, а чужие руки резали сугубы. Пел я на песни плохие да фальшиво, а в голове стучало без тебя паршиво. Не со мной, ой, ты не со мной, ой, ты не со мной, ой, ты не со мной, не со мной, ой, ты не со мной, ой, ты не со мной, ой, ты не со мной. Костян, а ты давай еще раз эту песню. Почему? Потому что тогда потом можно будет перекадровки брать. А, нельзя будет, мы по-разному сидим. Ну похер, зато уткам нравится. Давай тогда другую. Чё. Давай. Так ты ж будешь клип делать. Фильм фильмом, а это чисто клипах. Там все по-разному сидят. То так, то так. Эй! Неплохо. Хорошо, да? Шел солдат по улице и встретил солдат ребят. Кто ваши папа и мама? Спросил ребят солдат. Мама анархия, папа стакан портвейна. Мама анархия, папа стакан портвейна. Оп. Все не в кожаных куртках, все небольшого роста. Хотел солдат пройти мимо, но сделать это было непросто. Мама анархия, папа стакан портвейна. Мама анархия, папа стакан портвейна. Оп. Очень нехорошую шутку сыграли с солдатом ребята. Раскрасили красным и синим, заставляли ругаться матом. Мама анархия, папа стакан портвейна. Мама анархия, папа стакан портвейна. О! Давай, Вась. Только не забудь, у Костяна ручка с правой стороны. Он там сидит, да. Ты жива, Вторая. еще моя Вторая клюет. старушка. Лёва тянул. Я Или обе тянешь? привет тебе, привет. Не обе.
Обе тяну. Обе тянешь, да? Может, батя наклевала, а не твоя? А, рыба. Слушай, хороший подлещик. Ну, Пакеш. Ну, отлично. Молодец. Давай его в садочек, Васек. Сейчас он там зацепился. Ничего, родная, успокойся. Это только тягостная бредь. Не такой уж горький я пропойца, чтоб тебя, не видя, умереть. Я вернусь, когда раскинет ветви по-весеннему наш белый сад. И тогда меня уж на рассвете не буди, как 8 лет назад. Не буди того, что отмечталось, не зови того, что не сбылось. Слишком раннюю утрату и усталость испытать мне в жизни довелось. Ой, да почаще вы смотрите на каналушку Adventures Brothers. Ой, да подкидывайте денежку, да на донати. Ой, да смотрите, ой, да лайкайте, да поделитесь. Ой, да подкидывайте денежку, да на донате. Я так понимаю, следующий бизнес будет на входе у церкви. Вася, это пирамида, и ты в ней уже записан. Ну, начнем свой карьерный путь с низов. Это гарантирует успех. Ой! Хорошо. Я что-то пропустил, мы третий раз поем, это репетировать. Короче, если, ребят, резинка вот так сильно провисла, вот угол у нее такой идет, и потом такой, значит, течка совсем кончилась, и резинка сейчас легла совсем на дно. Потому что, ну вот, совсем никакой натяжки. Чтобы она работала, нужно приподнять леску немножко над дном, и тогда живцы будут постоянно стремиться, ну, уйти в камни, тем самым будут провоцировать хищника. А так они лежат вот так на боку, и все. Надо подтянуть. Во. Вот сейчас угол примерно в
30 градусов по отношению к воде. И леска уходит уже под 15 градусов по отношению к воде. Вот это для резинки хороший угол. Ну, при таком грузе. При резинке 20 метров, 4-миллиметровой, которая поставлена на расстояние примерно 100 метров. Если ты откуда посмотришь, Слушай, а уточка с нами тусуется. Вань, Сань, смотри, колокольчик. Ну да, он ходит. Живет. это не окунь, не окунь. Живет. Слишком он дергает сильно. А звонил он хотя бы? Да-да. Да-да. Ладно, я раза. выключу свет, давай подождем еще. Ой, выключи, не засвечивай. А не, смотри, опускает. О, пошел вверх. Давай-ка я буду снимать, а ты иди. Ты думаешь? А я сейчас немножко натяну. И когда он захочет второй раз натянуть, ему будет тяжелее это сделать. А он не почувствует? Может быть, просто течение полностью прекращается, он садится. Потяжек не было? Звонила. Звонила, да? Он вначале ее натянул, потом ослабил. Он, а может Подтяну она. чуть-чуть. О, видишь, натягивает. Это я. Ну и тишина, да? Ну, пойдем еще подождем. Да. Показывает, я цапля я. Ой, не цапля, страва. Вдруг это попса? Она с камушков кушает эти рачков маленьких всяких мормышей. Переворачивает камни, он носом подлазит под них. Там у нас прикормка слетает все время, когда мы закидываем. Он этих мух на лету ловит. Ну это точно, это мамка. Она уложила своих этих. Да, и пришла покормиться. Но за мухами красиво она гоняется, блин. Хлебом не надо ее кормить? Не надо. Он есть здесь прикормка. Хороший рацион. На Санину донку что-то клюнуло и куда-то завела, то ли за камень, то ли за траву.
Очень спасибо за эту штуку. Очень хорошая вещь. Удобненько, да? Шикардос. Просто никаких проблем, уха не проливается, все, ничего не подгорает. Ты можешь регулировать уровень огня под ней. Единственный косячок, что казан, когда расширяется, плотно входит, и надо дергать. Мы там фаску снимем немножко. Ну, Потому что у круглого этого острые кромки. да. И все. И все. Ну что, несмотря на все тяготы и невзгоды, мы отпускаем нашего хорошего друга и товарища, к которому мы уже успели привыкнуть. Нет, это не Василий, это окунь. Окунь жив и сейчас пойдет в плавание. Ну, парень, давай. И подлодку. Он уже привык на боку лежать. Но сейчас уйдет. Вот, остальных живцов тоже опустим. Улов выходного дня. Слушай, ну Не что то чтобы много, но не то чтобы мало. Слушай, да Достаточно. нормально. Подлещики в основном, густерины. О, смотри какое. Видел рыба? Рыба камень. Рыба камень. Ну и сом. Все, да? Не, щучка хорошая. Штучка отличная. Пойдем сама. Пойдем. Пойдем сама. Пойдем сама. Тут, кстати. И сама. Цыпа. Нифига себе. Нормально, ужил. Нифига себе. Я офигею. Вот это рыбина, блин, да? Да. Он натер себе там веревку. Губу. Че, по-моему, неплохой. Отличный сом.